Всем добрый день, друзья! Итак, сегодня у нас февраль. И первый оттенок февраля у нас прямо перед вами. Ну, сейчас я зайду на причал, конечно же, и покажу вам всю красоту первого оттенка февраля. Кстати, что-то я забыл, сегодня какой? Второй или первый февраля? Кто скажет? 1 февраля, все-таки 1 февраля. Я уже не ориентируюсь после выходных, если честно, тяжело. Герой романа Шарик. Вот сейчас, если я буду ему кидать камни, то мне скажут, что я дурилка картонная, и что нельзя ему ноги будут болеть у него. Но он уже ждет, он уже меня узнает, походу, тоже. Смотрите. Он уже на низком старте. И весь в ожиданиях камней. Ну, хобби такой у собачки. Нравится ему ловить. Моряк он такой. Погодка отличная, я бы вам сказал. Температура воздуха порядка 15 градусов. Вот видите, я ему кидаю поближе, чтобы в воду не попадал. Ну, ему нравится туда в воду ловить. Температура воздуха была плюс 15, представляете? Сейчас вот, скажу вам по секрету, мы с Лидией прогуливались по дольменам, по водопадам. Все эти ролики, конечно же, вы увидите позже. На берегу ветерок. На берегу прохладненько так вот ветерок. Ну как, теплынько тепло, но ветер. А вот в лесу классно вообще, да, ну, даже жарко немножко. Шарик. На. Поймал, радостно. Первое февраля. Даже странно поверить. Вроде бы только вчера мы встречали Новый год. Все было как-то по-новогоднему. А уже 1 февраля. Так быстро. Ух ты, смотрите, аж до меня дошла вода. Прям передо мной. Ну все, хватит ему, наверное. А нет, ждет, вот видите. Потащил. В общем, погодка отличная. Только небольшой ветер, но может все пофиг. Сейчас я тут в поисках камней, видите, ждет товарищ. Ну что, идемте на причал, сходим. Сейчас последний камешек кину товарищу Шарику. Как мне холодно, действительно. Все, вот, все. Я пошел. Неправильно кинул, видимо. Вот сейчас правильно. Ладно, пойдемте, друзья, на причал. Посмотрим. Зафиксируем, точнее, не посмотрим, зафиксируем последний, точнее, первый февральский оттенок. Я побегу домой выкладывать ролики. Блин, если я ошибаюсь. А я не ошибаюсь. То ролик в 4К выходит. Ну ладно, сожмем, а то долго будет очень грузиться. Первый оттенок зафиксирован. Людей на пляже не так много. Один голубь тут сидит. Одинокий голубь. Знаете, песня была такая. Ну, пусть себе сидит. Чайки были храбрые, теперь голуби тоже. А ну-ка, нет, полетел. 1 на 2, дождемся температуры, и я побежал. Мало людей очень. 17 градусов показывает термометр. Ну, по факту вы знаете, что
12 точно. Хотя, видите, у меня 15 показывало. Тоже большой и скромный спорный вопрос. Все, шарик пока. Море пока. Побежал домой. Всем пока. До следующих роликов. Очень много грузить не успеваю, ребят.